Для кого-то осень – это прекрасная пора, время полное романтики. А для кого-то постоянная слякоть, хандра и ОРЗ. У группы ДДТ есть свое мнение, и некоторые красноярцы с ним согласны. Что такое осень – это небо, плачущее небо под ногами. В лужах разлетаются птицы с облаками. Осень, я давно с тобою не был. В лужах разлетаются птицы с облаками. Осень, я давно с тобою не был. Осень, в небе жгут корабли. Осень, мне бы прочь от земли. Там, где в море тонет печаль, осень, темная даль. Что такое осень? Это камни, верность на чернеющей невою. Осень вновь напомнила душе о самом главном. Осень, я опять лишен покоя. Осень вновь напомнила душе о самом главном. Осень, я опять лишен покоя. Осень, в небе жгут корабли. Осень, мне бы прочь от земли. Там, где в море тонет печаль, осень, темная даль. Что такое осень? Это ветер вновь играет рваными цепями. Осень, доползем ли, долетим ли до ответа, что же будет с родиной и с нами? Осень, доползем ли, долетим ли до рассвета, осень, что же будет завтра с нами? Осень, в небе жгут корабли, осень, мне бы прочь от земли. Там, где в море тонет печаль, осень, темная даль. Тает стаей город во мгле, осень, что я знала тебе. Сколько будет рваться листва, осень вечно права.